Привет, дорогие друзья! Привет, снова мы. Люся Маратканова. Коля Жаров. Ну что, прошла неделя. Прошла неделя после того, как мы с вами общались через видео онлайн. Хотим поделиться, как она прошла. Давай, как прошла? Тяжело прошла, друзья. Вообще тяжело нам дается в работу так включаться интенсивно, резко и интенсивно. Очень много времени сидим, честно, не халтурим. Буквально с утра до вечера дитёв не видим. Вот, и очень нам нужна ваша помощь, о чем, собственно, будет сегодняшнее видео. Последнее видео было большим, длинным, поэтому, сами понимаете, требовало больше времени на обработку. Я до сих пор еще субтитры не закончил. В общем, еще есть работа. Что мы еще захотели? Мы захотели воспользоваться услугами по продвижению видео, чтобы как можно больше количество людей узнало о проекте. Мы заказали 2 компании по продвижению видео в сервисе VBoom. Нам понравился подход. Они говорили о том, что у них есть очень много партнеров, площадок, сайтов, пабликов ВКонтакте, Фейсбуке, Одноклассниках и других соцсетях. Благодаря Мы чему обозначали категории. Благодаря чему можно было настроить, сделать таргетинг, так называемый, кому мы хотим показывать наши видеоролики. И таким образом мы думали, что именно те люди, которым это интересно, узнают о нас и будут переходить по ссылочкам на YouTube, смотреть, подписываться на канал и так далее. Но по факту получилось, что да, количество просмотров на YouTube растет, при этом глубина просмотра не более 1 минуты, что означает, что это просто какие-то клики. Вот, дизлайки, лайки вообще не ставятся, комментов нет, поэтому что-то это очень мутно. Поэтому сейчас общаемся с ребятами из этого сервиса, пытаемся до чего-то договориться. Потратили мы на это ни много ни мало, да, почти 30 тысяч рублей. 29 тысяч, если быть точным. В общем, первый провал. Наступаем на грабли, платим за ошибки деньги. Поэтому нам очень важны как раз таки люди, которые знают, как правильно это делать, на какие грабли наступать, на какие не надо. Но об этом чуть позже, да? Да, друзья, еще 2 минутки по поводу прошлого фильма. Да, он получился, серии. Он получился большой, этот ролик, но, он не может быть. Там нет ничего, что можно было бы вырезать. Я и так уже сидела неделю, вырезала все паузы между нашими словами. Вот, так что, пожалуйста, те, кому действительно проект интересен, выделите время и посмотрите, чтобы вы понимали вообще, что мы делаем, для чего мы это делаем. Вы понимали все преимущества проекта и какова ценность этого проекта для нас лично, может быть, для вас и... Для мира в целом. Для мира в целом. Да, не исполкнуть бы такого. Да, мы еще хотели поделиться. Чем? Собственно, проект нам пришел в голову какого числа? 27 января. 27 января. Сначала мы, конечно, ходили ошарашенные, не знали, что и как с этой всей энергией, которая на нас свалилась, делать. Но потом потихонечку мы начали изучать вопрос земли, потому что это критический вопрос, где все это хозяйство будет располагаться. Для того, чтобы начинать привлекать деньги, спонсоров, инвесторов, нам в первую очередь нужна земля, чтобы мы понимали, какие у нее есть возможности, сколько и чего мы на ней можем построить, сделать проект под эту землю, под эти постройки и так далее и тому подобное. Для этого, соответственно, первый шаг – это поиск земли. И мы этим занимались. Да, мы честно обходились нашими ножками все эти гектары земли, общались на ломаном португальском. Но мы нифига пока не знаем португальский, к сожалению, дорогие друзья, потому что все это было очень сложно. Но, тем не менее, по итогам 2 месяцев мы нашли идеальный для нас, для нашего проекта участок. Сколько там? 20 гектаров. 20 гектаров. Потрясающей земли, с водопадами, с горными речками, с реликтовыми лесами. Это вы просто увидите, влюбитесь, мы покажем видео и фото. Супер. Причем этот участок мы увидели первым, но после этого почему-то решили еще поискать. Можно было не ходить 2 месяца. Сразу сказать спасибо, Вселенная. Класс. Да. Супер. Хозяин уже обозначил цену, это 7,5 миллионов реалов или примерно 140 миллионов рублей. 20 гектаров с крупными постройками, которые мы уже можем сразу включить в комплекс родового центра. То есть сразу использовать их и не строить дополнительно. Это ресторан, работающий, достаточно популярный здесь, такой на открытом воздухе ресторан, очень красивое пространство. Крупное здание, которое сразу можно использовать как центровое родового центра. И еще несколько домиков, дополнительных построек также для нас важно. Так что это не голая земля. В общем, не баклуши били, дорогие друзья. Да. Но теперь плавно переходим к теме нашего видео. Какая поддержка требуется проекту? Прежде всего, давайте поговорим о профессиональной поддержке. Нам нужны головы светлые, руки умелые. Смотрите, кто нам нужен? Давайте будем прям перечислять, потом позже в описании вы просто можете перечитать подробно. Подходите вы, хотите вы, не хотите, можете, не можете. Нам нужен переводчик. Прежде всего, переводчик на английский язык. Сейчас все это делаю я сам. Нужно переводить как тексты, новости, так и субтитры YouTube.
Причем было бы здорово, если бы видео переводились, субтитры создавались и на других языках. Итальянский, французский, немецкий. Все это было бы очень-очень кстати и полезно. Потому что мы же говорим, что это наш центр международный. Чем больше людей из разных стран узнает, тем лучше. Кто нам еще нужен? Вот наш больной вопрос. Введение аккаунтов и групп. Люся. Да, друзья, пожалуйста. Особенно Facebook. Сделай более плачущее лицо, тебе не верят. Друзья, конечно, для того, чтобы информация расходилась, она должна быть везде, да, все соцсети наши, значит, Telegram, Facebook, ВКонтакте, Instagram. Причем где-то нужно подумать и группы русские, английские, ну, англоязычные, русские, ну, в общем, нужно подумать. Частично мы уже группы создали, их нужно наполнять. Наполнять не только информацией, связанной с родовым центром, но и тематической информацией, да, раз мы ставим себе... Кто смотрел прошлое видео, знает. Раз наша главная и основная такая цель – это образование по данному вопросу, соответственно, и посты должны быть на эту тему. Дальше. Продвижение, соответственно, логично. Есть контент, который нужно продвигать в тех же самых соцсетях, по тематическим сайтам, по новостным... Да. Ус упал. Извините, ус отклеился. По новостным всевозможным сайтам. Очень важно, чтобы мы могли выходить на известных людей, которым интересна эта тема, которые могут рассказывать о своем проекте на своих ресурсах, на своих площадках, тем самым распространяя информацию дальше и дальше. Поэтому... Если вы крутой блогер, если вы знаете лично товарищей, имеющих крупную, обширную аудиторию подписчиков, если вы знаете, что этим людям интересна будет эта тема, если они разделяют наши взгляды, пожалуйста, доносите до них, доносите до них. Ну, в этой части очень важно говорить о такой технической работе. Нужно будет мониторить, находить паблики, тематические ресурсы, списываться с администраторами, договариваться, размещать информацию. Это такая кропотливая работа, которую нужно делать. Именно об этой поддержке мы тоже просим вас. Что еще? Кто нам нужен? Дизайнер нужен. Нужен человек-профессионал по созданию видеороликов. Я себя, к сожалению, таковым назвать не могу. Я делаю ролики, я умею монтировать, я работаю в Adobe Premiere, но как бы, ну, собственно, дальше продолжать не буду, чтобы не попасть в просак. Молодец. Вот. Потом мы хотим создать презентацию, например, которая была сделана на другом уже уровне, да, с современными всеми с техническими средствами, там, с анимацией, еще с чем-то. Поэтому нам нужен специалист в этой части тоже. Чтобы все выглядело красиво и презентабельно. Да. Нам, ребята, нужны консультанты. Мы уже устали наступать на грабли, тыкаться, как слепые котята, куда-то в области, в которых мы не разбираемся. Начиная вот как раз-таки от продвижения в соцсетях, продвижения вообще в сети в целом. Нам нужен человек, который нам скажет: ребята, вот сюда ходите, сюда не ходите. Нам нужен человек, который уже занимался, у которого есть опыт по созданию фандрайзинговых компаний. Впоследствии понадобится консультант по части строительства, но это уже потом. Пока вот то, что я уже назвал. Это то, что касается профессиональной части. Ребят, сразу хотим сказать по поводу условий. Сейчас мы предлагаем вам волонтерство. Сейчас пока денег не собрано на проект абсолютно никаких, поэтому, мы надеемся, что впоследствии, когда деньги появятся, мы сможем оплачивать так или иначе труд. Да, друзья, очень-очень важно, пожалуйста, вот такой момент. Конечно, то, о чем мы говорим, для многих кажется бредом, но это не кажется для нас таковым. И я уверена, что среди вас есть те, кто поверят в этот проект, кого этот проект заденет, зацепит, зажжет, возбудит в нем множество всяких положительных чувств и энергии. Вот мы сейчас обращаемся к таким, потому что здесь... Остальные отойдите. Потому что здесь самое важное — верить. В современном мире очень сложно что-либо строить на вере, потому что всем нужны бабки. Ну, собственно, они... Гарантии. Гарантии, да. Мы не можем дать никаких гарантий, у нас есть только вера. Но мы знаем наверняка, что через несколько лет здесь будет стоять Международный центр домашних родов и эко-деревня Гравитация. И через несколько лет с нами здесь окажутся те, кто поверит в нас сейчас. Поэтому, если что-то внутри у вас где-то бьется, колышется и говорит, что да, этому быть. Я хочу быть причастным. Я хочу быть причастным. Мы Ребята, присоединяйтесь. Да. Следующая поддержка, которая нам нужна, информационная. Начиная от самого простого, что вы можете сделать перепост. Можно рассказать в личной беседе или сообщение прислать тому, кому это может быть интересно. Отдельная благодарность, если вы знаете людей, которые могут выступить потенциальными спонсорами, которые зажгутся этой темой, просто можете прислать нам контакт или просто назвать имя, фамилию. Дальше мы будем разбираться сами.
Не обязательно это человек с русскоязычного пространства. Просто вам бы казалось, может быть, этот человек как-то... Да. Пусть это вам покажется сначала бредом, ой, где он, где проект. Нет, неважно. Если вам показалось почему-то, что он может заинтересоваться, пожалуйста, пришлите нам его имя, фамилию. Будем составлять базу. Будем составлять базу и общаться. Следующая составляющая, финансовая. Ну что, мы, конечно же, очень надеемся на то, что сразу по нескольким каналам мы будем запуливать процесс сбора денег. Мы хотим запустить несколько фандрайзинговых кампаний, как в России, так и за рубежом, на разных площадках. Опять-таки, напоминаю, у кого есть опыт, пожалуйста, ребят, напишите, как это лучше делать, где, с кем связываться, на каких условиях и так далее. Также мы будем обращаться конкретно к людям, которые могут стать потенциальными спонсорами. Мы предлагаем вам уже сейчас внести вклад. В описании к видео можно посмотреть, как подарить денежку проекту. Можно это сделать абсолютно на безвозмездной основе, но мы также будем предлагать некие плюшки, бонусы от проекта. Когда он уже будет создан, можно будет бесплатно получить некие услуги, например, проживание вот в этом суперском домике на территории экодеревни Гравитация или еще какие-то. Да, ребятки, если денежки пойдут, то мы их будем, соответственно, направлять тем, кто с удовольствием бы нам помогал, но, например, другого заработка не имеет, и все свое время он готов посвятить нам, но да. Хотя бы за... И, конечно же, о каждом потраченном рубле, долларе, реале мы будем отчитываться, вести подробную смету. Все это мы обещаем, гарантируем. Да. И еще важный момент, почему мы считаем, что это так круто дарить деньги, вкладывать деньги именно в такого рода проекты. Смотрите, одно дело, если вы помогаете человеку, попавшему в сложную ситуацию, у которого проблема или беда случилась, мы тоже так делаем и всячески призываем. Регулярно да. И призываем. И тем не менее, есть другой вариант благотворительности, когда вы вкладываете, когда вы помогаете строительству систем, которые впоследствии будут помогать большому количеству людей в будущем. Таким образом, ваш рубль, он будет работать и работать на добро очень долго. Наш проект именно такой. Это система, которая будет помогать большому количеству женщин впоследствии приезжать со всего мира, и если у них нет денег, они могут сделать это бесплатно. Это нам очень важно. Да. Ну что, мы рассказали, по-моему, обо всем. Да. В описании читайте, смотрите, подробно вся информация приведена, кто нам нужен, на каких условиях и так далее. Пишите, да, мы уходим монтировать, может быть, поспим. Поспим чуть-чуть, пока ребенок сняет. Будем монтировать видео, вставлять субтитры и все прочее. Пишите, обращайтесь. Мы в вас верим. Мы вас ждем. Мы вас ждем. Придите к нам. Пока. Пока, ребят. Пока-пока. И если это потеряем. Ну скажи ты. Ну что ты все сидишь и пялишь вот каждый раз. Я когда забываю что-то, не надо поддержать, подхватить. Я не всегда знаю, какую мысль ты Я уже ее говорила в тот раз. Все мы будем... радоваться. Я так не вырежу, да, где все мы будем радоваться. Давай, еще раз скажи, где.